крымско-татарскому движению и задачам, стоящим перед этим движением. 12. Похороны Костерина. 10 ноября умер писатель Алексей Евграфович Костерин, член КПСС с 1916 года, узник сталинских лагерей, активный борец за права человека и равноправие малых наций. Его хоронили 14 ноября. На похоронах присутствовало примерно 300-400 человек. Самиздатовская подборка включает предисловие от составителя, описание похорон, еще одна издевка над чувствами святых, написанная Григоренко, некролог, написанный группой друзей-единомышленников Костерина и прочитанный в морге Боткинской больницы Анатолием Якобсоном, выступление в морге. Муарема Мартынова, народного поэта крымско-татарского народа. Писарева, член